В 2025 году Улетовская средняя школа отмечает 90-летний юбилей с момента своего основания. И в этом же году 50-летний юбилей отмечают выпускники 1975 года выпуска. В этом выпуске учился владелец городского портала Чита.ру и президент Шкулев Холдинг Виктор Михайлович Шкулев. Поэтому мы напросились с ним на праздничные торжественные мероприятия в селе Улеты для того, чтобы посмотреть, как сейчас выглядят и как себя чувствуют мальчишки из 60-х и 70-х годов. Чем они живут, что для них значила та школа, которую они окончили, что для них значил тот спорт, которым они занимались в прекрасном селе Улеты. А там была одна из самых сильных спортивных школ, в частности, по легкой атлетике. Это первый юбилей, который так прямо отмечается с привлечением выпускников и так далее? Дело в том, что это совпадение. Допустим, мы с нашим выпуском обсуждали идею потенциальной встречи на 50 лет. Причем, так как я вижу, у нас не так много энтузиастов встречаться. Я не знаю, сколько сегодня будет. По моим оценкам, наверное, человек 20. Насколько мне известно, вчера уже должны были приехать 2 ребят из Иркутска. То есть прямо из других городов приезжают люди, да? Да. Вот мы собирались 10 лет назад на 40 лет. Народу было много. Только наш класс, 10 Г, у нас чуть ли не самая большая компания собралась. Человек 15. И у нас была школьная хоккейная команда. А годы какие это? Вот я играл 73-75 годы, когда я 8, 9, 10 класс. Те, кто, допустим, занимался у нас легкой атлетикой, это в основном ребята были из отличников. А вот те, кто играл в хоккей, это в основном была такая хулиганистая часть школы. Один из моих таких близких товарищей, с которым мы вместе играли в одной тройке, он даже школу не закончил. Можно было школу не закончить? Его отчислили. И где вам больше нравилось? С хулиганами или с отличниками? Везде понемногу. Допустим, мне не хватало знаний. Да? Я тянулся за ребятами, которые хорошо учились. Вот, например, Александр Зенков. Он долгие годы был в городской думе. Да. А он был отличником. А, он с вами учился? Да, он как раз из отличников. Он занимался легкой атлетикой. Он из чемпионов. Но вы в те годы, когда учились, чувствовали какую-то разницу между собой, между своей школой сельской и школами городскими, с которыми вы сталкивались наверняка и на соревнованиях и так далее? Не было ощущения провинциальности? Или тогда все равнее было? Я считаю, что наша школа была, наверное, и есть на очень хорошем уровне. Допустим, мы не чувствовали себя в положении таких сельских ребят, которые недополучают знания. Напротив, я считаю, что нам повезло с педагогами, повезло со школой. Мы получали очень, очень хорошие знания. И, в общем-то, по жизни я в этом убедился. Для любого человека есть в той или иной степени задача социализации. А как ты в общество интегрирован? Да? Школа тебя этому учит. Ты социализируешься или нет? Я вот абсолютно интуитивно социализировался, да? Общался с разными ребятами, и мне это было интересно. Сейчас помогаете как-то школе своей, нет? Ну да, помогаем. Создавали первый компьютерный класс, спортзал ремонтировали, крышу ремонтировали, окна меняли и так далее. Вот. А потом дальше больше. Вот сейчас мы больше занимаемся с главой района чуть более крупными проектами. Появилась задача восстановить церковь в поселке. Окей, сделали это. Вокруг этого появилась какая-то жизнь. Вот в прошлом году мы сделали большой проект по благоустройству. Там улица Кооперативная. Создали достаточно интересную детскую площадку. За это время мы там библиотеку отремонтировали, музыкальную школу и так далее.
А вот вы рассказываете про все это: футбол, волейбол, баскетбол, хоккей. Для этого, для всего условия были тогда, в 70-х? Всего хватало или что-то? Ну, это же были обычные такие деревенские условия. Мы играли в хоккей, у нас ничего не было. Все, что нам нужно было, мы делали самостоятельно. Мы приспосабливали обычные коньки для того, чтобы можно было играть в хоккей. Мы шили для себя щитки, защиту всю. Да? Тонкий алюминий, губка. Все это дело склеивали, наколенники делали. То есть ничего заводского не было? Ничего заводского не было. Но клюшки? И клюшки даже делали. Сами? Да, сами делали клюшки, палка. В эту палку там прорезается, внизу вставляется крюк. Да, играли такими клюшками. Однажды я оказался в ситуации, у меня не было фанеры. Для того, чтобы сделать крюк, нужно было найти такую тонкую фанеру. Вот я обошел по дому все, ничего не нашел. Там, у соседей поспрашивал, но нет нигде фанеры, да. И потом я внезапно вижу, что у нас стоит патефон, да, а патефон же в такой коробке, да. Ёлки-палки, у этого патефона фанерные стенки. Ровно то, что надо мне на клюшку. Я беру, разламываю эту. Вы с родителями поговорили или нет? Тайком от родителей. Тайком от родителей разломали коробку из-под патефона? Патефона. 4 стенки, 2 длинных и 2 коротких. Из этих 2 длинных можно сделать 2 клюшки. Я разломал, значит, из одной сделал клюшку, потом из второй сделал клюшку, довольный, пошел играть. Потом прошло какое-то время, да, когда я уже заканчивал школу, потом закончил школу, и опять вижу этот патефон, лежащий все разобранный, и начинаю очень сильно сожалеть. И вот у меня до сегодняшнего дня жалость по поводу этого патефона сохранилась. Ну вот многие могут послушать вас и подумать, что жили бедно, клюшек не было, сами делали. Мы даже не задумывались об этом, да? У нас другая была задача. Если ты хочешь играть в хоккей, сделай так, чтобы можно было играть в хоккей. В 9 классе были районные соревнования, и к нам приехала хоккейная команда, тогда это называлось «Чита-46». Я встаю на вбрасывание, помню этот эпизод достаточно хорошо. Но я еще школьник, 9-классник, а там против нас уже ребята взрослые играли, даже не солдаты, а офицеры. Вот. И ставлю свою клюшку и вижу большую разницу между моей клюшкой и то, что напротив. И я не заметил то, как у меня быстро отобрали шайбу. Пришлось очень непросто. Мы, безусловно, проиграли. Но это тоже, в общем-то, нас не вводило в депрессию. Да, ну что, ну вот так. У них так, у нас так. Помогает лучше понимать мир. Одноклассники, привет! Привет! Здравствуйте, Виктор. Привет! Ребята не вот так не возможно. Почему не возможно? Так а ты во всех экранах. Да. Здорово! Да какой москвич? Ты что, я улетовский. Улетовский. Ты коренной улетовский. Да. Привет. Здорово. Ой, как приятно. Здорово. Люди-то знакомятся Загадывай снова. желание, Витя. Да. Загадывай желание. Серьезно, давай. Между двух людок. Ну а что встали в сторонку? Здорово. Привет. Ну что, одноклассники? Здорово. Привет. Привет. Постарел или повзрослел? Нет, почему? Мы все вместе. Возраст Все вошел. вместе. Михалыч, возраст Все вошел. вместе. Все вместе. Единоклассники, давай собираться. У нас в Улетах уникальный памятник. Одним из инициаторов того, чтобы он был уникальный, была группа энтузиастов, я бы сказал, во главе с Алексеем Сергеевичем. Мысль у нас возникла увековечить имена всех фронтовиков. Не те, которые погибли на фронте, они уже давно увековечены, а те, кто вообще принимал участие в сражениях в этой страшной войне. Всех до единого. И мы всех дополнительно сделали 2 стелы, и все до одного участника Улетовского района, которые принимали участие в боях, все увековечены на этой стеле. Пойдемте возлагать. Ну, а я очень рад, что вы собрались
и приехали на родную землю. Спасибо вам большое, что вы прибыли. Мы встречались 10 лет назад. Тогда мы закончили 40 лет. У нас было 40 лет выпуску. А вот сегодня мы собрались, когда нам 50 лет. Конечно, рады видеть. Немного шутим для себя о том, что приходится заново знакомиться, приподнятое настроение, потому что всем нам хочется обменяться новостями и вспомнить то самое замечательное золотое детство, которое было. Миша Богодухов, да, с которым мы ходили на рыбалку, спускались на плотах, ночевали в палатке, у костра готовили еду, да, и это было золотое время. Поэтому сейчас, допустим, если спроси меня, что самое такое в твоей жизни было, я скажу, ну, слушай, когда мы сидели у костра, да, Миша, Вовка Кудин, Серега Иванов. Да. Самое яркое – это у нас рыбалка. Вот Витя говорит об этом. У нас были моторные велосипеды, двигатели D5, D4 у каждого. И мы в мае начинали ездить за Ходакту на рыбалку. У нас там была нырялка построена, ставили карчи, ловили налимов, раздевались догола и голышом прыгали в Энгаду, купались. Начинали с самой весны купаться. И вот это запомнилось все. Какие молодцы, сколько собралось-то людей. Колокольный звон в честь нашего выпуска. Этот храм построил благодаря Виктору Михайловичу, его усилиям. Ну, конечно же, это любое дело делается командой, да? Один в поле не воин, как говорится. Вот, все это не на пустом месте возникло, появились верующие люди, которые стали вот ходить на молитвенные собрания, место встречи человека с Богом. То есть, по идее, вот храм появился только тогда, когда люди согрешили. До этого весь мир был храмом. Вот, а когда люди согрешили, они стали нуждаться в таком месте, где бы именно благодать Божия очень обильно преподавалась ему. И чтобы ничто внешнее не отвлекало человека от самого главного, мысли о Боге и его обращения к Нему. Какая погода сегодня? Погода вообще, мы Как вот у нас мерзли вчера, я говорю, в шапках бравенькая. ходили. Да. Да, однако погода бравенькая сегодня. Вот, видите, как красиво. 75-й год. 75-й, пожалуйста, Да. вы сюда проходите. Здравствуйте. Пионером был? Был. Ну давайте нам еще с Вовой. Тоже была пионерка? Да вроде была давным-давно. Вот так. 75-й год, Шкулев. А он, кстати, наш выпуск. А меня нигде нету на фотографии. Вот, это ты, это ты. Боже, как я извинилась. Добрый день, уважаемые педагоги и учащиеся школы. Мы рады видеть в этот прекрасный день всех, чьи жизни и судьбы объединяла И объединяет, согревала и согревает своим теплом. добрая, Надежная, веселая, любимая. Улетовская средняя школа. Мы рады приветствовать вас на празднике, посвященном Дню рождения школы. Аплодисменты! Выпускники 2000-х годов, 2000 по 2025. Выпускники 90-х годов, 80-х. 70-х и, наконец, 50-х годов. Нам здесь здорово учиться и от всей души любя. С днем
Александр Петрович, мы сегодня ехали, Виктор Михайлович говорит, вы 400 метров бегали. Были, специализировались на 400 метрах. 400-800 метров бегал. 400, с какого класса вы занимались? Ну, 6-го, 8-го. По 8 классе спортивная школа была. А потом бросали спорт, когда уже выросли или нет? Когда вырос, бросал, но когда закончил институт, поехал на военные сборы, а там факультет физической культуры и ребята лейтенанты. Ну, я говорю, давайте поспорим, что я у вас 100 метров выиграю. И никто не верил, потому что я уже широкий стал, но 100 метров практически у всех выиграл. В школу часто возвращаетесь? Мысленно, да. Потому что школа – это своеобразное место силы. Здесь меня научили бороться на соревнованиях, потому что выезжали практически каждую неделю на областные соревнования. Это что Шкулев, Шергин и я, мы были членами сборной Читинской области по легкой атлетике. В школу часто возвращаетесь или только на юбилей? В школу? Да часто подъезжаю. Ну, вот так, чтобы в школу заходить, нет. А вот проезжаю часто, захожу, гуляю, смотрю, конечно. Хорошо учились? Да, у меня аттестат без троек. Школа сильная была, наверное, да? Школа очень сильная. И в ваши годы, и в ваши, да? Вообще, у нас физика. Сейчас с Иваном Ивановичем Гришиным вспоминали, он преподавал в то время нам алгебру и геометрию. Вообще замечательно. Геометрию до сих пор помню, теорему все знаю. Это, я считаю, база. А не было такого, что в городе сильнее школы, чем у вас тут в Улетах? Нет? Нет. Я даже не помню, мы на Олимпиады ездили на областные даже. И выигрывали. Часто бываете здесь, нет? Или только на... Ну, сейчас уже редко, сейчас переехал, живу в Саратове. Из Саратова приехали? Из Саратова приехал. Намеренно приехали на юбилей да. школы? Откуда услышали? Или вы там Ну, общаетесь? общаемся в интернете. То есть школа была некой базой, да, для вас? Ну все да, годы? да. Ну, я закончил после школы институт. Я здесь отработал начальником ГАИ 10 лет. Серьезно? Да, района, да. А почему уехали? Ну, обстоятельства из-за ребенка. То, что учеба для нее. Что больше всего из школы вспоминается? Да, детство. Детство. Как-то. Счастливо? Коллектив. Конечно. Наши годы вообще было все счастливо. Были папа, мама. Все учителя, все были молодыми. Здесь школа в 41-м появилась, да? Да, средняя школа двухэтажная появилась здесь в 41-м году, он в первый класс в нее пошел. Ну и я в нее тоже пошел в 77-м году. Эта школа появилась в 79-м, сюда я пошел уже, ну, после того, как она появилась. А рядом была церковь. А он работал учителем. А что преподавали? Так и язык преподавал. Рисование, черчение, труд. В ваши годы сильная школа считалась, когда вы учились? Ну, нормальная, конечно. На 41-й год, конечно, там учителей не хватало, а вот когда я уже учился, это был сильнейший коллектив. Ученики школы занимали призовые места на областных и республиках, и союзных даже олимпиадах этих всяких. Здесь сейчас будут высаживать саженцы выпускники 1975 года. Это у нас сквер памяти учителей, погибших в годы Великой Отечественной войны. Он не так давно у нас создан. За ним ухаживает сама школа, учителя, директор, ученики учащиеся. Они эти саженцы будут поливать, и когда-то, может, через 50 лет, в такой же юбилей мы вспомним, как 50 лет назад их высаживали. Так что вот такой памятный момент. Вы-то в 2002-м заканчивали, Я в 2002-м закончил. Видите, я откуда-то посчитал правильно. Да, 23 года назад. Но школа и в те годы считалась сильной, в 90-е, да, несмотря на Она то, что тогда времена... была самой сильной, а вот сейчас, к сожалению, честно говоря, по результатам, по оценке качества образования, она одна из самых слабых у нас. Учителя уехали? Не знаю, ну, наверное, да, скорее всего, квалификация учителей. Но в ваши годы еще сильная была школа. Наши годы, да. Вот Алексей Сергеевич там Молчанов мой был директор, и мой учитель физики. Меня готовил на олимпиады по физике. Ездил, занимал места призовые в крае. А спорт какой был? Спорт тоже был в призах, третьем точно был. Какой вид спорта-то? А игровые, тогда волейбол, футбол у меня основные были. Ага, но вы сейчас не играете? Сейчас играю в волейбол. Вот выходные спартакиада была, мы выиграли районную спартакиаду. С одноклассниками общаетесь? Ну, мало с кем, честно говоря. Из них единицы остались здесь, вообще в Забайкальском крае мало кого осталось. Но вот 20 лет, когда исполнялось, 3 года назад мы собирались, было у нас человек, наверное, 25 собралось. Да. Но такие масштабные юбилеи часто здесь проходят? Или это самый Нет, масштабный? не часто, это самый масштабный за последние Что, получается, сейчас 90 лет? Ну, 10 лет назад последний раз такой же юбилей был, и вот сейчас. Через
50 лет на такой же юбилей будут вспоминать потом выпускники, что 50 лет назад эти деревья, Пойдет, которые уже нет, будут еще? большими, высаживали тогда в 25-м. Хотелось бы, чтобы она выжила, чтобы сохранилась, да. Твой рекорд области по 400 еще висит, да? Не, Сергея Ивановича. А у вас какой был? У меня на 1000, на 1,5. Ваши рекорды были? Да. На 1000 сколько? 2,32. Серьезно? 4,12 на 1,5. У Сергея Ивановича 1,58,6 на 800. На первые 2 минуты я разменял в Москве, в Раменском. В 1978 году там было ЦС урожая по сельским школьникам. Весь Советский Союз был. Саня Тарасенко третий был на длине, Наталья Нескоронова 2,15. Девчонка бежала 100. Была третья. Эстафету мы третьи были. По кроссу на 3000. 8.03 принадлежит мне. Мы вот там бегали. Вам принадлежит На 3000 метров 8.03. 9.03. То есть 9.03. Ага. Попался. 9.03. Сегодня мы собрались для того, чтобы оглянуться назад, встретиться с любимыми учителями, отметить знаменательную дату школы, ее 90-летие. Очень хочется, чтобы вы тоже сегодня себя все почувствовали, так же, как и я, теми самыми учениками, независимо от возраста, независимо от чинов и званий. Мы сегодня все выпускники и ученики нашей любимой родной школы. Большое вам спасибо еще раз, но самое главное спасибо, самые главные слова благодарности хочется сказать ветеранам педагогического труда. Низкий вам поклон за ваш нелегкий труд, за то, что вы отдали большую часть своей трудовой деятельности этой нелегкой профессии. Она во все годы, наверное, была нелегкая, я думаю, что не ошибусь, если так скажу. И сейчас она нелегкая. И всем, кто сейчас в этой профессии трудится, тоже большое уважение и большие слова благодарности, потому что от вас зависит на самом деле многое. У нас тысячи людей, которые вышли в большую жизнь. Вот только за мою бытность, за 23 года, я лично вручил аттестаты более чем 800 выпускников. И по основной школе, по 9 классам, более 3000. Но представьте, это за 23 года, а школе 90 лет. Тысячи, конечно, тысячи прекрасных людей. Конечно, было трудно, что говорить. Но я думаю, что я справилась. Я с удовольствием вспоминаю моих учеников, которым сейчас чуть-чуть за 70. Я бы сейчас хотел попросить всех моих одноклассников, кому 50 лет, встать и сказать о себе. Вот этим подъемом. Встаньте, пожалуйста, поднимитесь, пожалуйста, в зале. Аплодисменты золотого выпуска. Мы гордимся нашими педагогами. Наши педагоги сделали нашу школу. Да? Я до сих пор, люблю литературу, потому что мне эту любовь привела Августа Ивановна Колобова. Да, я читаю стихи, вспоминаю ее, читаю какие-то новые для себя произведения, делаю открытия какие-то и опять вспоминаю ее. И так вот я могу говорить о каждом преподавателе. То, что есть в Улетовской школе, это бесценно. Поэтому огромное спасибо школе, огромное спасибо нашим одноклассникам, нашим педагогам. Во славу все это дело. Спасибо. Льется счастье, течет туендой, струится шилкой, даем годой. Всех зовет в адуовый рай, наш суровый Забайкальский край. Огромное спасибо, дорогие друзья. Для меня большая радость быть сегодня здесь. Летит душа в улеты, там медовые споты, там течет Ингода.
Счастлив я там всегда, там, где течет вода. Счастлив я там всегда. Николай Рябуха. Виктор Михайлович, первые впечатления от встречи с одноклассниками? Замечательное впечатление. И я думаю, что вот на самом деле, когда встречаешься с одноклассниками, обращаешься в то самое золотое время, когда было детство, когда мы о чем-то мечтали, да, сейчас мы понимаем, что окей, вот это именно то, что помогало по жизни реализовывать свои мечты. Мечты исполнились детские? Да, я считаю, что многое сбылось, да, многое получилось. И радости встреч, и горечь разлук мы снова испытали.